Джамала, расскажи, пожалуйста, что ты здесь делаешь на этой барахолке? Тут есть два типа людей. Те, кто пришли купить, и те, кто пришли продать. А что делаешь ты? Я пришла продать. Я пришла продать свои любимые вещи. Это не просто какое-то барахло. Хотя, да, это называется барахолка, и очень милое такое название. Но это действительно дорогие для меня вещи. Это платья с первых выступлений, которые действительно одевались там всего лишь один раз. Это туфли со съемок видеоклипа. Это какие-то украшения. Это мой альбом на виниле. На виниловой пластинке. Это вещи, которые... Состо... из которых состоит моя, ве... моя жизнь из чего же, из чего же, из чего же сделана ваша Джамала. Вот она сделана из платья, туфель, музыки и прочего, и прочего. И тебе не жалко с ними расставаться. Мне очень жалко. А сегодня, когда люди одевали их, у меня такое было ощущение. Ой, верните, по-моему, так классно сидит. Было все время, все время такое ощущение. Но я сегодня здесь для того, чтобы э, все-таки своим присутствием. Э, с... Помочь этому проекту э, собрать как можно больше денег для детей, для наших с вами детей, для детей Украины, которые находятся в разных частях. Я, для, я свою благотворительность разделила на три части. Ну, первая часть, которую я отдаю барахолке, это детям э, пострадавших, э, пострадавшие в зоне АТО. Потом есть дети, которые крымскотарские семьи, которые живут в пуще. Называется это крымсос. Есть, есть дети, которые живут в детских домах. Им сейчас нужны учебники, и скоро зима и зимние вещи. Так что я это разделила на три части. Если хоть как-то, хоть ну, какая-то маленькая лепта будет внесена, и это поможет, я буду счастлива. Спасибо. И как мы говорим, чужих детей не бывает. Чужих детей не бывает. Это я вам точно говорю. Спасибо. Спасибо.